каждым новым освоенным руководством мастерской инженеров-менеджеров я укреплялся в мысли о том, что системное мышление, то есть мышление в понятиях системного подхода, это то, что я интуитивно искал всю ту часть жизни, в течение которой играл разные роли в разных проектах, как в системах создания, которые основывал сам, так и в основанных другими. Что я имею в виду? Приходя в какой-то проект и наблюдая за бурной деятельностью, я понимал, что в нем делаются некие работы. Это несложно, они видны, видны их исполнители, видны рабочие продукты, но в голове зудели вопросы. А как мы знаем, что те работы, что делаются, это то, что нужно? Или не совсем то, что нужно? Или совсем не то, что нужно? И нужно делать другие работы и иначе. А какой вообще теоретический объем работ нужен в данном проекте для достижения его цели? Ведь он же всегда дискретен в видах, объеме, времени и результатах. Как его вообще определить? Есть ли в проекте тот, у кого в голове план всех работ, которые команде нужно выполнить, чтобы достичь успеха? Ну или способ их регулярного переопределения, уточнения, актуализации списка? Или команда двигается на ощупь или вообще вслепую и не туда, не имея согласия по поводу, куда в итоге плывем, что вылезает на каждом совещании, из-за ощущения чего и растет напряженность, и нужно останавливаться и менять направление, пока не зашли в тупик и не растратили все ресурсы. И была догадка, что должен же существовать некий способ, формула определения необходимого и достаточного количества работ до достижения цели проекта, который не позволит упустить никаких важных работ, о которых нельзя забыть, о которых обязательно кому-то нужно подумать, чтобы запланировать их выполнение, чтобы быть всем в курсе, что нужно выполнить в проекте такие-то работы, в такой-то срок и с такими-то рабочими продуктами, качество не ниже чем. Даже если пока непонятны их исполнители. Просто потому, что их нельзя проигнорировать, отбросить, отложить по причине того, что некому пока делать, если мы, конечно, не желаем проекту провала, а мы не желаем. Стало понятно, что любой проект в итоге можно свести к некоему объему работ. Более того, собственная жизнь сводится к ежедневному выполнению каких-то работ. И что нужен надежный способ определения их видов, объема и качества результата, чтобы можно было убедиться, что делается все, что нужно, и не делается ничего, чего не нужно. Ибо здесь срабатывают альтернативные издержки, праксиология австрийской школы и так далее. И что для всех нужных работ есть исполнители с мастерством и все ресурсы, что осталось только выполнить работы и получить результат. Особенно важно, когда проект делается новый, в новой области, в первый раз, особенно если это стартап, чтобы не было бардака ни в проектах, ни в жизни, чтобы в любой момент можно было сказать: я в такой-то роли, по такому-то методу, в такой-то срок выполняю вот эту работу в течение такого-то времени с целью получить такой-то рабочий продукт, который будет входящим для другой такой-то роли и с пониманием, как это ведет меня или команду проекта к цели, выбранным нами путем. И зачем это все мне или нам, команде, нужно. Думаю, что я проблему описал достаточно понятно. С ней так или иначе имеют дело все основатели, все команды, да любой человек, положа руку на сердце. Вопросы эти далеко не глупые, не наивные, не праздные. Ответы на них далеко не очевидные. Хотя бы потому, что все вокруг меняется. И то, что работало год назад, уже может не работать. Сейчас я вижу, что системное мышление и есть подтверждение моей догадки, что такой способ существует. Оно и дает способ получения такого списка работ, их чек-листа, в любом проекте, вне зависимости от предметной области, его новизны, опыта, знаний, интуиции фаундера, знаний того, что и как делают конкуренты, лучших практик в отрасли, что принято и так далее. Все эти знания на кончиках пальцев, быстрым мышлением по Канеману, безусловно, тоже важны. Но независимо от того, есть они у вас или нет их у вас, системное мышление дает еще более надежный способ с задействованием медленного мышления по Канеману думать о любом проекте, вне зависимости от предметной области, таким способом, чтобы делать его с первого раза правильно. Тем более, если проект новый, если нет у вас бесконечных ресурсов на метод тыка, метод проб и ошибок или хантинг лучших из лучших, или опыт основателя в данной предметной области недостаточно, а провала проекта не хочется. Хотя стопроцентных гарантий он не дает, так как в любой деятельности мы имеем дело с предпринимательской гипотезой, ибо мы не знаем наших будущих знаний и знаний других людей. Это фундаментальная неопределенность будущего,
читайте Фридриха фон Хайека, с которой имеет дело каждый человек на планете. Но системное мышление точно позволяет, и мы это знаем из всех гипотез о том, зачем что-то делать, что делать и как делать, выбрать наилучшую, которая выдержит максимальную коллективную критику. Отбросить явно ошибочные, явно нерелевантные и всем в команде проекта, который делается коллективно с разделением труда, договориться, согласиться, зачем мы делаем то, что делаем, что именно мы делаем и как мы делаем. Что, как вы понимаете, как минимум обеспечивает снижение потерь драгоценного времени на взаимопонимание и координацию. И с системным мышлением команде останется спокойно, быстро и слаженно выполнить запланированные работы по чек-листу, который в процессе мышления создан. Но важно, только до следующего стратегирования, на котором этот список может измениться, если всем будет очевидно, что это нужно сделать, так как внешние условия изменились. Поэтому, как гласит один из мемов системного мышления, стратегия – ничто, стратегирование – все. То есть, здесь цитата из руководства, системное мышление дает фундаментальную ясность касательно того, с чего начинать, когда столкнулся с чем-то новым и сложным. В итоге оно показывает, почему необходимо делать определенные работы, что ожидается в качестве результатов и задает тренд последующих действий. Все это снижает хаос в голове и придает уверенности в своих действиях. Вот если на данном моменте вы купили идею системного мышления и хотите попробовать, в описании к видео моя реферальная ссылка, пожалуйста, используйте ее, чтобы я понимал, что вы пришли по моей рекомендации, как уже это сделало 5 человек от предыдущих отчетов, из которых 2 начали обучение. Дальше я с использованием практики мышления проговариванием расскажу о результатах освоения руководства введения в системное мышление, подведу итоги освоения в 2025 году руководства по программе «Личное развитие» и поделюсь дальнейшими планами по своему саморазвитию в мастерской инженеров-менеджеров. Руководство введения в системное мышление я начал осваивать в октябре текущего года, как и планировал, и параллельно с 2 другими. Это ролевые модели для управления рабочими и личными проектами, ссылочка на отчет, и тренажер по курсам личного развития. Оно освоено, там отчета нет, ибо сертификат не выдается. Перед ними были освоены руководство системное саморазвитие, ссылка на отчет, и практики саморазвития, тоже ссылка на отчет. Таким образом, за 29 недель года, неполные 7 месяцев с июня по декабрь, я освоил, как и планировал, всю программу «Личное развитие МИМ», кроме руководства по системному фитнесу. В течение этого срока было 4 недели перерыва на осмысление, хотя слот саморазвития был ежедневно, без пропусков, просто руководство не каждый день осваивались. Поэтому число недель, в течение которых ежедневно выполнялись работы по тем или иным практикам по освоению руководств, 25. Осваивал программу «Личное развитие» я осознанно как подготовку к освоению руководств по программе «Рабочее развитие». И здесь еще раз низкий поклон Цырену Цыренову за то, что навел мое внимание на то обстоятельство, что сейчас важно осваивать именно руководство, а не читать дополнительную литературу, как я и собирался, без всякой, разумеется, практики систематического медленного чтения. И если бы не это, если бы я не послушался его, то 5 освоенных руководств к концу этого года точно не было бы. В освоение руководства ведения системного мышления я по внутреннему учету Assistant инвестировал 60 часов 20 минут, по трекеру Focus To Do учтено больше, около 100 часов. Поскольку руководство перекликается с остальными, то в целом оно отшлифовывает основные понятия системного подхода, заложенные во всех руководствах, и учит искать соответствующие им объекты в реальном мире, в своих рабочих и личных проектах. Приходится выполнять очень много заданий на моделирование своих рабочих и личных проектов, от чего больше всего у меня лично кипел мозг, потому что применять полученные знания по системному мышлению к себе, да еще без наставника, невероятно тяжело. Это поначалу. В ходе освоения я, кстати, выработал простую формулировку для объяснения системного мышления. Системный мыслитель видит мир не как обычный человек видит его как хаотический набор вещей и людей, а как достаточно стройную, увязанную между собой совокупность ролей с интересами и объектов с функциями. Функции объектов удовлетворяют интересам ролей, а сами эти объекты одни роли создают для других в соответствии с каким-то замыслом. И сами эти роли являются, рассматриваются как такие же объекты с функциями. И если вы вот так посмотрите на мир, то увидите, что мы буквально окружены системами, созданными кем-то для кого-то. Вы не найдете ни одного артефакта произведения человеческого разума, который не выполнял бы какую-то функцию, удовлетворяющую интересам какой-то роли. Именно поэтому он и существует,
в мире здесь и сейчас именно в том виде, в котором существует. Ибо не может существовать то, что никому не нужно. Предмет, объект, которому нет интересов никакой роли. Его просто не будет. Важное отсюда следствие. Если вы видите систему, которая явно не удовлетворяет интересам ролей, о которых заявляют ее создатели, или даже им противоречит, и при этом она продолжает существовать, это значит, что существуют в мире другие роли, другие интересы, которых эта система удовлетворяет. Вы просто их не видите. И эти роли поэтому, что она в их интересах, поддерживают ее существование ресурсами, которые, например, берут из вашего кармана налогообложением или фиатной эмиссией. И вам становится понятно, почему продолжают существовать явно неуспешные системы, не только не выполняющие декларируемые функции или качество их работы отвратительное, но и прямо наносящие множеству людей ущерб. Почему, например, государственные суды не обеспечивают правосудие, государственная армия не обороняет, государственная полиция не защищает, а представляет угрозу для людей. Вместо товарных денег с устойчивой ценностью вам силой навязан постоянно девальвирующийся фиатный суррогат Центрального банка вашей страны. Почему госшколы и госвузы не учат тому, что в жизни реально нужно, а госсми не информируют, а лгут и оболванивают? Или почему государственная электроэнергетика вместо электроэнергии поставляет вам только графики отключения от электричества? И вы понимаете сразу, где искать роли, в чьих реальных, подлинных интересах эти неуспешные системы на самом деле существуют. И что эти роли не вы, не пользователи, хотя вам говорят обратное. Потому что, скажем так, реальное назначение этих систем несколько иное. А вот реально успешным системам, которые реально служили бы ваши интересы, вот эти роли, в интересах которых существуют эти неуспешные системы, просто не дают появиться, не дают возникнуть. Потому что это правильно поставило бы под угрозу их интересы, которые, правильно, противоречат вашим. Вот это то, что любой экономист австрийской школы знает как два фундаментально противоположных способа обретения средств к существованию – политический и экономический. Именно поэтому мне, как экономисту австрийской школы, либертарианцу, очевидно, что системное мышление усиливает мышление экономиста австрийской школы, проксиолога, либертарианца и анархокапиталиста, ибо показывает то, что они и так знают, но дополнительно с точки зрения ролей и их интересов. Итак, наиболее ценные вещи, которые я лично вынес из руководства. Таблица 3 на 3. 3 области интересов в проекте, надсистемы, целевой и системы создания, и 3 главные роли в любом проекте – предпринимательская, инженерная и менеджерская. Раньше мне казалось, что предприниматель отвечает за надсистему, инженер за целевую систему, менеджер за систему создания. А нет, таблица убедительно показала, что здесь не 3, а матрица 3 на 3, что я заблуждался, и каждая из 3 главных ролей разделяется на 3 свои ипостаси. Каждая из них, будучи в роли, испытывает интерес, имеет предмет интереса к каждой из 3 систем проекта. И мне представляется, что если основатель любого проекта просто попробует с ключевыми членами команды применить эту таблицу к проекту на очередном совещании, положат перед собой, попытаются ткнуть пальцем в каждую ячейку и сказать, вот здесь у нас такая-то роль, заполнен таким-то исполнителем, но такой-то метод, то они откроют для себя много нового и интересного. Увидят роли, которые у них должны быть, но в них никого нет. И, возможно, никогда и не было. Поэтому проект годами буксует, испытывает одни и те же хронические проблемы. Моделирование и методы описания. Это одни из главных понятий, с которым я в ходе освоения основательно разобрался и в теории, и на практике. Раньше я не очень понимал, почему задания в руководствах называются заданиями на моделирование. Я не очень понимал значение термина моделирование, что есть просто правильное упрощение. И теперь понятие метод описания или viewpoint, которое раньше мне вообще не было понятно, мною осознанно и по степени важности для мышления приравнено к понятию метод работы. И если главное в любой работе с точки зрения системного мыслителя это метод работы, то главное в любом описании, которое содержится в документации, эти 2 понятия мы не путаем с воплощением системы, это метод этого самого описания. И тут сразу я обнаружил у себя узкий деятельностный кругозор, так как методов и работ, и описаний великое множество, у всех у них есть названия, большую часть из них мы, конечно же, не знаем, потому что никогда ими не интересовались. Здесь очень сильно оказался в помощь искусственный интеллект, и я просто открыл для себя удивительный мир методов, которых раньше вообще не видел.
Оказывается, мы буквально окружены описаниями самых разных систем, которые выполнены кем-то, для кого-то, по каким-то методам. И вот все это очень интересно изучать. Эмерджентность. Это понятие было известно, но важность его я осознал еще глубже. Ведь именно ради эмерджентности на каком-то системном уровне и создаются системы, в поведении которых на этом уровне заинтересованы какие-то роли. Но интересы этих ролей могут вступать в конфликт с интересами других ролей, которые заинтересованы в другой эмерджентности на других системных уровнях. И природа неустроенности этих постоянных конфликтов между системными уровнями становится понятной, очевидной. И встает задача многоуровневой оптимизации, потому что чем-то приходится здесь жертвовать. И тут деятелю потребуется трансдисциплина этика, входящая в интеллект-стэк. А поскольку неустроенности будут всегда в силу вот устройства мира, и всякое создание новой системы будет удовлетворять интересам одних ролей и мешать интересам других, устоявшихся. Всякий создатель, деятель, кто что-то создает, как-то меняет мир, должен понимать, что его деятельность вносит возмущение в существующую конфигурацию мира и уровней, что его целевая система вносит эти самые дополнительные возмущения в уже существующую неустроенность между уровнями, то есть имеющиеся проблемы как бы усугубляются созданием. Здесь мы вспоминаем термин «созидательное разрушение» по Йозефу Шумпетеру, за которое в этом году насмех курам дали Нобелевскую премию экономистам от мейнстрима, которые представили это словосочетание как свое открытие, поленившись, видимо, почитать, узнать, что Шумпетер придумал это словосочетание за 100 лет до них, что вызвало смех профессионалов по всему миру и убедительно показало компетентность в истории экономической мысли этих мейнстримных экономистов, а также Нобелевского комитета. Ну да, для нас это не было секретом. Так вот, в связи с этим возмущением наверняка обнаружатся неожиданные для вас в проекте внешние роли, которые очень будут желать, чтобы вашей целевой системы или даже вас, как создателя, не было. И стратегии могут случить самые неожиданные. Вы понимаете, как это работает. Цепочкой создания. Интуитивно было понятно, что создатель — это тоже система, ее тоже кто-то должен создавать. Но тут на это было специально наведено внимание, и теперь всегда, рассуждая про создателя, мое мышление не останавливается, я думаю, а кто будет создавать создателя и так далее, рекурсия, создатель и так далее. Системный подход третьего поколения, 3.0. Тут окончательно стало мне понятно про универсальность системного мышления, про применимость его к системам на всех уровнях, как выражался Анатолий Левинчук, от квантовых суперструн до Вселенной. То есть безмасштабность, одни и те же принципы рассуждения на любых системных уровнях. Далее, деантропоморфность, то есть отказ от фокуса на агенте человеке. Ведь действительно для мышления в понятиях ролевых объектов с функцией и поведением в окружении нет разницы, кто в роли: камень, человек, искусственный интеллект, подразделение или целая организация. Вот этот момент контринтуитивен, тут стало понятно. Многоуровневая эволюция, вот эта самая неустроенность и конфликты между системными уровнями, этот источник постоянных проблем, о которых не устает повторяться Илья Цыренов в своих различных видео, с которыми деятель знает уже, как работать, потому что владеет системным мышлением. И мне, как экономисту автоматической школы, здесь наиболее интересны конфликты между уровнями общества и человечества, сообщества и общества, личности и организации, потому что именно с ними мы, как экономисты автоматической школы, имеем дело в своих рассуждениях. Ну и непрерывное развитие систем, о котором скажу дальше. Организация как набор методов. Вот это вообще контринтуитивно. Набор методов, определяющий ее уникальность, ее культуру. И оргразвитие как управление этим самым набором методов в организации. Вот это вообще, как говорится, бомба в мышлении. И мне кажется, что ни один опытный фаундер или топ-менеджер просто путем своего опыта сам до такого рассмотрения организации без знакомства с системным мышлением умом не дойдет. Тут надо быть методологом и осознанно удерживать внимание на методах работы, то есть жить этими самыми методами. А ведь набор методов, которые всеми разделяются в организации, это и есть ее корпоративная культура, которая определяет абсолютно все, которая уникальна для каждой организации, как набор привычек человека, и которая, как говорится, съедает стратегию на завтрак. И изменение работы организации, изменение результатов ее работы есть именно изменение методов работы каждого сотрудника в ней. А это невероятно тяжело, ведь люди не любят меняться, не любят менять свои методы в жизни, да и вообще о них не задумываются. А тут надо изменить методы множества людей сразу, причем делать это постоянно.
И в этом смысле любую организацию нельзя просто создать и успокоиться, усесться и работать. Ее надо создать и дальше постоянно развивать, менять методы, совершенствовать инструментарий или заменять дисциплины методов. Как и создаваемые ей целевые системы, которые тоже могут и будут обязательно меняться стратегированием. Тут нет и не может быть ничего постоянного, кроме постоянного изменения, постоянного развития. А для этого, чтобы управлять развитием, нужно удерживать фокус внимания на методах и вовремя них менять на уровне дисциплин, которые их поддерживают, то есть, что составляет содержание термина «развитие». Поэтому роль менеджера по развитию в любой организации далее более важная, даже более важная, чем роль операционного менеджера. Ибо эта операционная действительность есть следствие методологической действительности, а не наоборот. И без осознанной методологической действительности, то есть понимания набора методов и ролей в данный момент, которые нужны для этих методов, понимание, грубо говоря, текущего сценария пьесы и ее действующих ролей, причем понимание как режиссером, так и актерами, так и зрителями, так и директором театра. Ведь невозможно толком постановка этой пьесы на сцене так, чтобы зрители и режиссер, и актеры, и директор театра остались довольны. Это же очевидно. А теперь скажите, много ли вы видели организаций, работа которых выстроена как постановка пьесы по сценарию в театре? Вот именно такую слаженную работу, в которой все в курсе, что за пьеса ставится, и остается только хорошо играть свою роль, а если ты будешь плохо играть, то тебе быстро вернут в нее коллеги или режиссер и помогает выстроить системное мышление. В нем театральная метафора – один из мощнейших мыслительных приемов. Создание и развитие системы уже упомянутое. Здесь я понял, почему, как выражался Церен, уволен жизненный цикл. Оно невозможно без развития организации создателя, то есть изменения наборов ее методов, ее культуры. Таким образом, в нынешних условиях непрерывно изменяющегося и усложняющегося, движущего к сингулярности мира, такое явление странное, как неизменяющаяся, статичная, не эволюционирующая, не развивающаяся организация попросту невозможно. Она же будет нежизнеспособна и через какое-то время обнаружит свою неспособность работать в условиях окружения, которое сильно изменилось по сравнению с моментом создания организации, и тихо или не тихо помрет. А теперь распространить этот самый принцип на личность и на общество. Если они собираются выживать в условиях меняющегося мира, то тоже ведь обязаны эволюционировать, менять свои методы работы, иначе в какой-то момент они станут не способны выживать в условиях изменившейся внешней среды, в которой нужно будет иметь для выживания иные прикладные практики, чем 5, 7, 10 лет назад. А для этого нужно иметь иные фундаментальные методы мышления, позволяющие быстро осваивать эти самые новые прикладные дисциплины, которые поддерживают новые прикладные методы или практики. И если вы понимаете эту фундаментальную идею, то вы понимаете главную идею, которая пытается донести до человечества мастерская инженеров-менеджеров, не безуспешно, уже 10 лет, и готовы осознанно менять свои методы мышления, чтобы обеспечивать выживание себя, организации и сообщества. Ну а судьба некоторых обществ с инверсионной культурой, опирающейся на методы не диалога, а принуждения, которые упорно отказываются меняться, так как не умели никогда, и поэтому менялись только через накопление критической массы проблем и через революции. Эти общества страшатся будущего и поэтому пытаются вернуться в прошлое, что невозможно, разумеется. Или упроститься до манихейского «свой-чужой», или мы на стороне добра, а вокруг нас одни враги, которые мы должны победить, да и внутри враги мы должны их вычислить. Судьба таких обществ в нынешнем мире печальна, потому что мир меняется, а они измениться не способны, они сопротивляются изменениям. Причем иногда достаточно громко, пытаясь хаос выносить наружу. Поэтому они вынуждены из-за своей неспособности будут разрушиться, громко выпустив газы, желательно не ядерные, и дать дорогу тем, кто более готов меняться. Ничего личного, только эволюция. И если вы лично чувствуете, что живете, ведете деятельность в таком обществе, то хорошие новости для вас есть. Как говорил Эдвард Деминг, вы можете не изменяться, ваше выживание не является обязанностью. Но оно и не зависит от желания вашего общества, вашего окружения меняться. И если лично вам, ваше личное выживание или выживание вашей организации вам интересно, вам не наплевать, будете вы жить или умирать, то ваше выживание не увязано с желанием общества выживать. И как личная опция ваших действий в этом мире, вам, законами физики, психики и праксологии,
лично не запрещена. Вы можете это делать сами. Для этого потребуется освоить системное мышление. Поэтому проходите по реферальной ссылке внизу и становитесь директором по развитию себя и организации, которую вы создали, или в состав которой вы входите в какой-то прикладной роли. Что сделано за все время освоения программы личного развития за 7 месяцев? В клубе я создал более 100 заготовок и 3 десятка черновиков, связанных с проектами, которые будут перерабатываться в заготовки в будущем году. Перечитаны некоторые тексты иных руководств мастерской инженеров-менеджеров, некоторые учебники, также тексты стандартов ISO или OMG Essence. Сформирована личная база знаний, как перечень заметок, черновиков, заготовок и публикаций. Тут пришлось вспомнить почти все, что я насоздавал в жизни. Этого оказалось немало, потому что проблем с производительностью труда у меня не было. А вот с пониманием целевых систем и методов были и серьезные. Но теперь они, слава богу, устранены освоением системного мышления. Теперь перед глазами эта личная база данных, как приборная панель. Невероятно удобно управлять рабочими продуктами практики мышления письмом. Жить без клуба уже не могу. Иногда прямо просыпаюсь с желанием написать заготовку. Мысль прет, и пока не напишу, я не могу работать. Разобраны почти все отложенные ранее материалы, которые получили статус заметок. И копились они 20 лет. Это тексты, книги, ссылки, плейлисты лекций и так далее. Таким образом, одна из фундаментальных неудовлетворенностей, которые все эти годы зудела, с которой я жил, и с которой начинал обучение летом этого года, это недовольство разрастающимся постоянно бэклогом задач по разбору накапливающегося полезного, интересного контента, полностью устранена. Причиной этого стало наведение внимания на практику мышления письмом и на само понятие «заметка», как на один из рабочих продуктов данной практики. Остается у меня легкое недоумение, почему о такой простой вещи я не догадался раньше. Но ответ мне очевиден, потому что я не понимал метод саморазвития, соответственно, и был такой результат. Копился бэклог. И как только отсутствие метода было осознано и освоен правильный метод, результат кардинально улучшился. Хотя это, конечно, потребовало стратегирования, планирования работ по разбору заметок, а это были авгиевые конюшни, и инвестирования пары сотен часов. Сейчас эта задача закрыта. 2 самых крупных куска заметок – это база книг, прочитанных и планированных к прочтению, и материалы для улучшения английского языка, в основном по vocabulary и grammar, выделены в отдельные задачи по разбору на 26 год, вписаны в бюджет времени на год, это несколько сотен часов, и по ним спланированы ежедневные работы по практике мышления письмом, по одной помидорке в день по каждой задаче, каждый день. Для английского целесообразно оказалось создать отдельную практику, в дополнение к 8 практикам саморазвития, хотя понимаю, что язык в данном случае это просто инструмент для основных практик саморазвития. Тут здесь поблагодарю коуча по английскому Ирину Володину, ссылочка на ее YouTube-канал в описании, за наведение внимания на то важнейшее обстоятельство любого пользователя английского языка, который желает его улучшить, что для повышения того, что называется fluency или беглость английского языка, важнее всего не грамматика и словарь, как мне казалось, а думать на английском. Literally thinking in English. Вот тогда и будет fluent английский. И я это понял. Я открыл практику мышления с искусственным интеллектом, мышление с ИИ, и включил ее дополнительно к 8 практикам саморазвития. Таким образом, я достроил 8 практик до 10, взял на себя такую смелость. Практика оказалась невероятно ценной, хотя требует отдельного моделирования. Более того, стало понятно множество вещей про ИИ. ИИ, как мы уже понимаем, требует собственного сильного мышления и бдительности, двойной алертности, так как легко выдает красивые, но пустые, часто бессмысленные тексты с ошибками, поддакивает, усыпляет комплиментами, что невероятно раздражает, мешает мыслить, врет, выдумывает не хуже мокрой человеческой нейросетки, путает типы и допускает логические противоречия. Крайне своевременно Анатолий Левинчук открыл для нас фронтир мышления с ИИ в виде First Principles Framework, FPF. Я не погружался пока, но идею я уже осознал. Это научить ИИ думать. И снабдил нас яркими терминами Vanilla LLM и Pop Management, которые показывает, наводит внимание на особенности, скажем так, этого инструмента. Уже очевидно, что тем, кто потирал в руки в надежде, что час ИИ решит за нас все проблемы в обучении, бизнесе и жизни, нам останется только потягивать мартин на пляже, придется сильно взгрустнуть. Они же рассчитывали не включать свое мышление, ибо не только не решит,
а умножит их собственные проблемы, потому что они в их человеческих головах. В этом смысле ИИ, очевидно, усилит обладателей сильного мышления, а остальные, не обладающие и не желающие им обладать, потому что разучились, не могут, не хотят, это же сложно, еще быстрее деградируют, используя ИИ. И даже этого не заметят, потому что не будут в состоянии ни вопрос задать, ни проконтролировать качество ответа. Эти ошибки они не увидят. Так что без усиления своего мышления в эпоху искусственного интеллекта уже никак. И для МИМ это хорошая новость, потому что число единомышленников, которые пойдут обучаться туда, чтобы усилить свое мышление, чтобы мыслить в ИИ в своих проектах, у них от этого только прибавится. Что касается проектов, система создания которых я вхожу во внутренних проектных ролях, я разделил их в жизни на 3 группы. Первая группа – проекты саморазвития. Здесь в них целевыми системами являются мастерство саморазвития, мастерство мыслительное и отдельно я выделил мастерство праксиологическое, которое по факту развиваю уже в течение 15 лет обучением у Павла Усанова в институте Хайека, ссылочка тоже в описании на него, и которое еще нуждается в моделировании. Его функция, как я понимаю, это то, что я называю праксиологическое мышление, которое, как мне представляется, ближе к фундаментальному, чем к прикладному, ибо опирается, как в методе, на аксиоматику человеческой деятельности, на праксиологию, по аналогию с логикой и математикой, которая входит в текущую версию фундаментальных методов мышления интеллект-стека. Метод мышления тут праксиология, трансдисциплина праксиология, роль в runtime, в использовании праксиологического мастерства в режиме эксплуатации, роль экономиста. Возможно, я тут ошибаюсь, но по мере обретения знаний буду разбираться. Главная роль в проектах саморазвития – это роль ученика, использующего методы саморазвития из руководства практики саморазвития. И в этой группе проектов, благодаря методике обучения, разработанной в мастерской, ясность для меня наивысшая. Вставая в роль ученика, выполняя то, что требуется. Все. Я рад, что открыл для себя эту роль и методы саморазвития. Мне их реально не хватало, я даже этого не понимал. Вот тут жизнь у меня наладилась. Вторая группа проектов личные. Здесь целевые системы связаны с телом, организмом, важной подсистемой личности, деятеля, потому что он состоит из организма и интеллекта. Здесь мне ИИ помог понять, что ролей тут больше десятка, как в DevTime, так и в Runtime. Много методов исполнял эти роли откровенно плохо, будем разбираться, повышать мастерство и качество рабочих продуктов. Метод слепой печати отношу сюда же, потому что это тело, это прикладное мастерство, это моторика, оно незаменимо в роли ученика при повышении мастерства саморазвития. Я рад, что освоил это мастерство несколько лет назад и понял, что, оказывается, его функция – это снижение трения на перевод мысли в действие, то есть чтобы пальцы двигались автоматически. Вот это я как-то не осознавал. Я понял теперь, зачем это мастерство на самом деле нужно, как оно работает. И третья группа проектов – это рабочие. Здесь целевые системы связаны с иными внешними ролями, продукты для других людей. Тут я сделал некоторые открытия, не всегда приятные, разобрался с текущими прикладными ролями и методами в текущих проектах, а также с помощью ИИ с неудовлетворенностями, которые не покидали меня в некоторых ролях годами в некоторых проектах. Например, оказалось, что наша система, которую я создаю в одном из проектов, по факту требует коллективного труда 5-6 ролей, которые я играл все, так как больше некому было, чтобы появлялся финальный рабочий продукт. Хотя мастерство реально есть только в 2 из них, а остальные мне не очень интересны. И мастерство там минимально, и повышать его я не хочу, а делать приходится. И это вскрыл, и предложил мне, настоял, не заниматься не своей работой, потому что качество рабочих продуктов при таком положении дел, очевидно, страдает, плюс сохраняется личная неудовлетворенность, ибо я вынужден делать то, что мне не нравится. И иногда даже я поэтому избегаю это делать. Не самое лучшее состояние, не так ли? Плюс проблема эта обостряется тем, что в проекте, где это создается, наша система мной, там с методологической действительностью многолетняя разобранность. Есть набор сильных актеров, у каждого из которых есть набор мастерств. А вот согласия по поводу играемой пьесы нету. Как следствие, нет понимания набора ролей для каждой пьесы. И нет одного режиссера-лидера, который ставит в роли и пьесу воспроизводит на сцене. Там сразу несколько членов команды играют роли режиссера. То есть там несколько режиссеров в дополнение к своим прикладным. И пытается каждый ставить свои пьесы, используя один и тот же набор актеров. Дергая, разумеется, актеров каждый в свою.
и актеры параллельно отыгрывают роли по факту в нескольких пьесах. Причем сценарии и действующие лица этих пьес толком неизвестны не только им, но и самим режиссерам. И в этих условиях, в этой методологической действительности, мое создание нашей системы, пусть даже работающей, выполняющей функции, пусть даже в 5 ролях сразу, с обменом финального рабочего продукта всех этих сумм моих прикладных мастерств на деньги проекта, в условиях такой методологической действительности, делающей невозможную нормальную операционную действительность. А еще добавлю, что в проекте отсутствует к тому же классический операционный менеджмент, хотя инженерная команда одна из сильнейших в индустрии. Она просто обесмысливается. А в роль менеджера по оргразвитию, хотя знания вроде бы начинают появляться, по своей инициативе вставать, чтобы выправлять эту методологическую действительность, не мной порожденную, я тут точно пока не готов. Далее я составил с помощью ИИ карту своих методов и ролей, которая предварительно позволила выявить основные мета-роли, около которых или на фундаменте которых группируются прикладные. Ясность появилась, осознанность деятельности сильно выросла, хотя карта инструмент динамический, с заполнением карты нужно работать дальше регулярно, так как роли открываются наблюдением за своей ежедневной деятельностью. А выявление своих ролей и методов тренирует выявление ролей и методов других людей по тому, что и как они говорят, какие понятия используют, на каких объектах удерживается их внимание, их фокус, каковы их предметы интересов, предпочтения и стратегии их достижения. То есть системное мышление — это наблюдение за людьми, за разговорами, это общение, общение и еще раз общение. Здесь ничего явно не видно с первого раза, да и со второго, с 10-го может быть. Тренировки, тренировки, тренировки. Но вы начинаете видеть в других людях не личности, личности вам не интересны, а роли с интересами. Вы пытаетесь понять, а в какой роли сейчас он со мной или она со мной говорит, какой ее предмет интереса. И вы говорите, отвечаете им, говорите с ролями, а не с людьми, на их языке, на языке их понятий, их интересов, не переходя на личности. Я создал экзокортекс, пришлось освоить Notion, оказавшийся удобным, трекер Focus To Do, расчистил свой Google Drive, привел в соответствие с структурой проектов, и уже не представляю дня без мышления письмом в клубе. Буквально каждый день заготовка, а то иногда бывает по 2 заготовки в день, прям физически такая потребность написать. И пытаюсь осознать экзотело, как все, что расширяет возможности тела. Это сложнее. Я вижу прогресс в практиках саморазвития, но это, в принципе, работа на следующий год, скажу об этом планах. Очень важно, что изменил режим дня. Не то, чтобы его раньше не было, просто теперь я точно знаю, что каждый день у меня есть фонд времени в размере 16 часов. Если сон с 0 до 8, пробуждение в 8, отход ко сну в 24. 2/3 дня. Из которых я могу опытным путем определил фокусировать 8 часов в работе по проектам. Из которых, соответственно, не менее половины, то есть не менее 4 часов в день инвестировать в саморазвитие, создавая минимум 1 рабочий продукт по каждому из 3 мастерств саморазвития мыслительного и психологического ежедневно 365 дней в году. Разбавляя эти 8 часов фокуса практиками досуга, которые укладываются в остальные 8, итого получается 16. И еще плюс сон отдельно. В сумме 8 часов фокуса в день дает бюджет времени 56 часов в неделю и 2912 часов в год при работе 365 дней без выходных, что я практикую уже много лет. А практики стратегирования и планирования из практик саморазвития позволяют грамотно распорядиться этим бюджетом времени для выполнения работ по созданию целевых систем в рамках приоритетных проектов, которые разделены, как уже было сказано, на саморазвитие личные и рабочие. То есть, простыми словами, очень много чего сверхполезного для изменения себя и мира можно за это время сделать, если просто знать о факте его существования. Вот при наведении внимания на все эти понятия, которые возможно только с освоением и практикой системного мышления, ценность каждого часа в жизни в ваших глазах вырастает. Известная поговорка про то, что самое ценное является в жизни время, которое вызывало у меня скепсис как экономиста, она уже немножко заиграла другими красками. И ты уже не можешь позволить себе его потерять непонятно куда. Ибо, допустив это, ты понимаешь, что крадешь время сам у себя. Добровольно, откладывая момент достижения цели, который сам же своим разумом определил как приоритетно. Да, я понимаю, что привычки сильны,
скатиться можно, но зная все это, работать с привычкой для ее прекращения становится проще. Что такое привычка? Привычка — это просто автоматическое включение какого-то метода и создание какого-то ненужного тебе рабочего продукта. Автоматическое. Это надо просто отловить и выключить. С пониманием этих понятий становится проще это сделать. И уже от ряда своих привычек, которые сжирали раньше сотни часов, включая ежедневный YouTube, Telegram, соцсети, я таким образом либо вообще отказался, либо сократил потери времени в них на 99% и дискомфорта не чувствую, так как быстрый дофамин от них заменен медленным удовольствием от бесконечного системного саморазвития. 5 руководств за 7 месяцев. По-моему, неплохо. Удовольствие выше крыши. 20 лет практикую управление личными финансами, за что здесь поблагодарил книги Роберта Кийосаки. Мне отлично известна мощь понятия бюджет денег для управления жизнью. Вот казалось бы, что мешало взрослому человеку с жизненным опытом, прочитавшему кучу книг по мотивации и личностному росту, увидеть эту аналогию в отношении и своего времени тоже. Ввести в жизнь понятие бюджет времени и осознать, что если ты запланировал вложить время недели в достижение цели а потом вредной привычкой потерял его и израсходовал на занятие Б, которое вдобавок породило вредный рабочий продукт X, который тебе вообще не нужен, то ты просто сам себе нанес ущерб. Простой же мыслительный ход. А нет. Только в руководстве по системному мышлению я узнал про это понятие и понял, что со временем можно так же, как с деньгами. Только системное мышление и практики саморазвития позволили это сделать. Сейчас я ежедневно фиксирую внимание на объектах. Слоты времени, помидорки, трекер. Ритуале вхождения в роль, включением трекера Focus To Do, смысл которого не сколько в учете времени, а сколько в ритуале вхождения в роль. Это актер выходит на сцену, в роль включается, потому что он на сцене. Мы на сцену не выходим, а в роль нам входить надо. Как это делать? Включением трекера. На рабочих продуктах направили один слот, одна единица рабочего продукта. На периодах дня по убыванию энергии, утро, день, вечер и соответствующих практик в каждом. На энергозатратности практик, здесь этот термин подсказал ИИ, с запретом на низкоэнергозатратные, которыми уставший мозг при диктате внутреннего менеджера, который говорит работа, пытается подменять практики досуга, а также запретом на смешение практик в течение одного временного слота. Например, смотреть YouTube фоном и одновременно думать без мышления письмом. На обязательном досуге на разных интервалах времени, к которым стал относиться серьезнее. И на ежедневной рефлексии о созданных за день рабочих продуктах, буквально перед отходом ко сну, что я сегодня за день сделал. Конечно, еженедельная встреча с самим собой по воскресеньям для выполнения практики стратегирования и написания заготовки с мыслями за такую-то неделю, такого-то года, включая разбор заметок, стали тем, мысль о пропуске чего даже не возникает. Это принесло бы дискомфорт уже. В окружении пока особых изменений не фиксирую. Объекты в физической и социальной средах пока те же. И о дальнейших планах на 2026 год. По проекту повышения мастерства саморазвития я хочу основательно проработать повторно руководство практики саморазвития, которое считаю просто жемчужиной в короне руководства в программе «Личное развитие», добытой Циреном Циреновым со дна его собственного мыслительного океана и преподнесенный нам, всем, кто в роли ученика. А это любой ответственный человек, взрослый пожизненно, в качестве мощного инструмента жизнедеятельности, бесконечно развивающегося деятеля на стадиях потребления информации, размышления, действия и отдыха. Я хочу повысить степень мастерства до уровня навык. Сейчас это умение. По 8 практикам саморазвития руководства плюс 2 добавленных мной. Мышление с ИИ и английский. Работать с черновиками по практикам. Их 10 штук в пул у меня заведено. Ну и разобрать заметки по английскому в рамках повышения мастерства по соответствующей практике. Большая задача. Второе. По проекту обучения мыслительному мастерству. Здесь я хочу освоить за год 3 руководства по программе рабочее развитие. Это рациональная работа, системное мышление и методология. Далее. Переработать все текущие черновики по мастерству в заготовке. Их тоже набралось разбором заметок. И доработать, составить актуальную карту своих ролей и методов как инструмент управления жизнью. Третье. По проекту повышения праксиологического мастерства. Собственно, смоделировать его, описать. Создать и наполнить базу авторов и книг. Это 2500 наименований сейчас на данный момент. Переработав в нее заметки по книгам, получив таким образом инструмент интеллектуального развития и, в общем-то, интеллектуальный актив на всю оставшуюся жизнь.
Переработать черновики с материалами по мастерству в заготовке, а заготовки из архива, который тоже есть в публикации. Возможно сделать из них PDF-книгу, потому что материалов там уже для нее достаточно. И принять участие в 2 новых онлайн-курсах Павла Усанова в Институте Хайека, как в роли ученика, так и в роли преподавателя, с традиционной лекцией про криптовалюты, феномен которых, как оказалось, я могу осознавать теперь не только как экономист с праксологическим мышлением, но и как начинающий системный мыслитель с фундаментальными методами мышления, интеллект-стеками, что уже расширило мое их понимание в контексте ролевых интересов, что и показала уже прочитанная лекция с добавлением элементов системного мышления. По личным проектам я собираюсь осознать толком свои прикладные методы, оценить степень прикладного мастерства в них и наметить траекторию совершенствования и развития. В частности, повысить мастерство слепой печати, совместив его с подпрактикой повышения мастерства в английском языке, которая требует набора текста, а также с мышлением с «и» на английском языке, почему нет. И по рабочим проектам осознать свои прикладные роли и методы и наметить траекторию совершенствования и развития. Если вам созвучна вся эта проблематика, озвученная мной выше, и вы хотите примерить это самое системное мышление на себя, то в описании к видео реферальная ссылка, по которой вы можете пройти, чтобы я видел, что вы шли от меня, и зарегистрироваться в рабочем пространстве мастерской и полистать бесплатно тексты всех руководств. И при желании, если не покажется слишком сложным, встать в роль ученика и отправиться по пути повышения своего жизненного мастерства. Не только в целях повышения выживаемости ваш и ваших организаций в условиях непрерывно изменяющегося и усложняющегося мира, чтобы бороться с его сложностью в проектах, но и для изменения этого мира в нужную вам сторону, в рамках проектов, которые вы для этого основываете. И шансы на успех этих проектов системное мышление сильно повышает, потому что вы правильно начинаете о них думать. Хотя и не гарантирует успеха, так как это все предпринимательская деятельность в условиях фундаментальной неопределенности будущего, перед которым каждый человек на планете находится в равных условиях. Спасибо за внимание.